средство для лечения кашля. Для приготовления яичной микстуры нужно сначала прокипятить стакан молока. Потом добавьте по столовой ложке сливочного масла и меда. Но кроме этого добавьте хорошо взбитый яичный желток и совсем чуть-чуть соды, примерно 1/4 чайной ложки. Это очень эффективное средство, причем не только от кашля, но и от бронхита, ларингита и трахеита. На этом все. Подписывайтесь на мой канал и до новых встреч! Если вас привлекает информация по темам здоровья, эзотерики и психологии, вы можете зайти на мой канал и пролистать плейлисты. Надеюсь, что найдете много полезного для себя, и это вам поможет решить проблемы со здоровьем.